Научные и аэрокосмические проекты требуют сварки нестандартных материалов, от титана до инканил. Тейт предлагает аппарат, способный сваривать различные сплавы с абсолютной точностью. Вы получаете шов, соответствующий высоким требованиям механики, коррозионной стойкости и стерильности. Управление процессом максимально гибкое и повторяемое. Это идеальное решение для экспериментальных установок и серийного высокоточного производства. Свяжитесь с нами, мы знаем, как работать в самых строгих условиях.